Всем привет! В этом видео покажу, как построить камин. Как вы видите, я уже построил один камин. Сейчас буду строить другой, чтобы было что повторить. Здесь будет помогать мне строить камин Максим. Подписан кратко Макс. Сейчас мы уже отделили тут место. Будем ставить сначала, мы возьмем, поставим наблюдатель. Затем мы возьмем и поставим раздатчик. Потом мы возьмем камень нижнего края и поставим, сломаем два блока вниз и поставим. Потом я поставлю два камня и поставлю, здесь мой друг сейчас поставит рычаги. Сейчас он будет ставить. Теперь он возьмет ведро воды. Ну, для начала я здесь закрою все камнем, чтобы можно было, чтобы вода не протекала никуда. Теперь я здесь я поставлю просто поршень и проведу через него кремень. Сейчас Максим поставит решетки, чтобы вода не протекала. Сейчас я буду проводить кремнем. Кремнем буду проводить, чтобы оно все работало к рычагу. Сейчас мы нажмем на рычаг и проверим, либо оно работает. Все, оно все работает. Теперь мой друг сейчас залил туда воды, но слишком он не туда налил. Сейчас он опять нальет. Все, теперь работает. Теперь мы сделаем справа так, чтобы мы зажигали. Чтобы камин горел. Для начала я подсоединю вот эти два наблюдателя, чтобы они работали. Теперь я возьму, чтобы оно под низом все было, и потом мы все закроем. Я начинаю проводить кремень. Теперь проверим, либо оно зажигается. Сейчас мой друг нажмет на рычаг и проверим, либо оно зажигается. Подождите. Мы забыли положить зажигалки, чтобы оно горело. Сейчас мой друг тоже одну зажигалку положит, чтобы все было быстро. Все, горит. И нажмет на рычаг, чтобы вода потушилась. Все. Как вы видите, все потушило. Ну, немножко вода разлилась, потому что мы не закрыли это все. Но в скором времени мы все закроем. Тогда будет все работать. Все, теперь мы сейчас будем закрывать это, чтобы вода не смогла протечь. Сейчас мы это все закроем, и будет просто вау. Сейчас мы проверим, все, мы все это досмотрим, достроили. Теперь мы проверим, или все это будет работать. Сейчас мой друг нажмет на рычаг справа, чтобы оно загорелось. И как видите, оно все горит. Сейчас нажмет на рычаг слева, чтобы все потушилось. И оно потушилось. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока.